ходил Ванюша бережком вдоль синей речки. Как водил Ванюша солнышко на золотой уздечке, душа гуляла, душа летела, душа гуляла в рубашке белой, да в чистом поле, все прямо, прямо, и колокольчик был выше храма, да в чистом поле, да с песней звонкой. Но капля крови на нитке тонкой уже сияла, уже блестела, спасая душу, врезалась в тело, гулял Ванюша вдоль синей речки, и над обрывом раскинул руки, то ли для объятий, то ли для распятия.